На ошибку. Каждый день идут обстрелы. Какой у меня радиус Тут в помещении живых не останется что препятствует работе ОБСЕ. Стороны находятся слишком близко друг к другу в местах, где мы до сих пор регистрируем кинетическую активность. Бои. Взаимодействие гражданского и военного секторов. В данный момент им тяжело выжить без сторонней помощи. Смотрите в выпуске спецпроекта телеканала ТВ5 «Донбасс сегодня». Ситуация в зоне АТО снова обостряется. На Мариупольском направлении по позициям вооруженных сил Украины огонь ведется из пулеметов и минометов. Диверсионные группы периодически пытаются проникнуть в тыл сил АТО. По всей линии фронта продолжается нарушение режима тишины, как днем, так и ночью. Единым напрямком, где не было жодної провокации, это є Луганский. Мариупольский напрямок. Вчера тут відбувся один артиллерийский обстрел с боку окупантів та низка минометных буквально по всему фронту. Спокойных делянок на линии зіткнення немає. У боевых бойових дій Трое украинских воинов і еще восемь получили ранения. Съемочная группа спецпроекта «Донбасс сегодня» продолжает следить за событиями на линии разграничения сторон. Едем под Мариуполь. В зоне боевых действий военные продолжают укреплять линию обороны и рубежи населенных пунктов. Каждый раз, работая в южной части Донецкой области, видим огромное разрисованное заграждение. Эти гиганты здесь установлены еще в 2014-м. Слово тетраподы мало кому известно. Но сегодня это одна из главных достопримечательностей Мариуполя, которая, как ни странно, появилась во время проведения АТО. А эти большие противотанковые ежи едва ли не символ Мариуполя. Каждый, кто здесь впервые, не может просто взять и проехать мимо. Обязательно нужно сфотографироваться. Но мало кто знает, что это волнорезы. Высота 3 метра, вес 8 тонн. И главная задача – укрепление побережья Крыма. Но после аннексии доставку крупной партии отменили. Так здесь появились эти четырехлапые великаны. Основозначение о боевых столкновениях мало что говорит. Обилие мирных граждан, машины, минимум разрушений. Но стоит отдалиться буквально на несколько десятков километров, ситуация существенно меняется. Дороги не останавливаются, потому что на прямой видимости противник. Открытая местность, опасная зона. Едем без остановок на повышенной скорости. Первая линия фронта. Здесь нет ни одного уцелевшего дерева, здесь нет ни одного уцелевшего дома. Земля усеяна такими осколками. А это воронка, человеческий рост, результат работы тяжелой артиллерии. Земля еще сырая, обстрел был недавно. Перед нами воронка от разрыва 152-мм снаряда и выпущенного самоходной артиллерийской установки противника. Таким чином, эта воронка свежа, как вы ви видите, и это є яскравым подтверждением, как противник дотримується в лобках минских домовленостей. Воронка – результат работы тяжелого вооружения, а это снаряд, говорят военнослужащие, как бомба с часовым механизмом. Детонация может произойти в любой момент. Наблюдаем неразорванный снаряд. Мина 80-й калибр. Лежит прям в комнате. Какой у нее радиус разлетает. Сколько? А, ну, тут в помещении живых не останется. Мы доложили, что найдена такая, такой сюрприз, лежащий в доме. Когда приедет группа разминирования, извлекут ее отсюда. Напряженная обстановка и в зоне ответственности других подразделений. Використовується як стрілецька зброя, так і важка зброя, станкові гранатомети, кулемети крупного калібру і артилерія дрібного калібру. Використовується також міномети 120-го і 82-го калібру. Зараз ми знаходимося на передньому краї. Супротивник приблизно в кілометрі звідси. І тому ми знаходимося в зоні враження будь-якої зброї, окрім пістолета і автомата Калашникова. То навіть гвинтівки до на нас може долетіти кулі. Воєнні говорять, в тепле время года бізопасить бойців можуть не тільки окопи. Як ви бачите, розпустилося листя, велика кількість трави, і це працює не тільки на, на руку нашим супротивникам, але й нам. Но не всегда удается укрыться от минометного обстрела. Накануне снаряд достиг цели. Погиб боец из Запорожья Денис Богданов. Всего за одну неделю потери есть сразу в нескольких подразделениях ВСУ. Представители мониторинговой миссии обеспокоены происходящим. Накануне первый заместитель главы ОБСЕ в Украине Александр Хуг в рамках визита в Донецкую область посетил Павлополь и другие населенные пункты вдоль линии фронта. В рейде приняла участие и наша съемочная группа. Итоги поездки, а также что беспокоит международных наблюдателей и кто препятствует их работе на востоке Украины. Смотрите далее в программе. Такой ситуация была под Павлополем в феврале 2016 года. Работая с мониторинговой миссией, слышим выстрелы. Это... Правильно. На мой взгляд, это, наверное, ну, автомат или ну, что-то не очень большое. мне это 5, 7, ага, да, да, это уже очень. Это Чарли, Мобайл, Чарли 2, прием. Я хочу попросить вас подойти, потому что мы сейчас стоим и опасаемся идти дальше. Конец связи. В 2015-м Павлополь считался серой зоной, но при этом был не подконтрольным вооруженным силам Украины. Сейчас здесь удалось наладить мирную жизнь. Однако заминированный западный берег реки Кальмиус представляет собой значительную угрозу для безопасности людей. А, а какое-то разминирование здесь уже проходит? Разминирование Дело. проходит, ну, как, получается, как не парадоксально. Разминирование проходит на нашей земле Павлопольской, хотя мы ближе к линии фронта. А те земли, которые дальше от линий, ну, у них хуже с этим дела Накануне в этой балке подорвался трактор на противотанковой мине. Есть погибшие. Представители ОБСЕ идут осмотреть место трагедии. Саперы их останавливают. Не пускают. Я сам yeah. mm -hmm. you oh. oh. проходил, а сейчас стоят 20 человек Время пару дней прошло, черт И здесь я встретился со своим хорошим другом мэром Павла who explained me their concerns with regard the pollution of mines in the И здесь он объяснил мне проблему, которая состоит в огромном наличии мин, загрязнение минами территории вблизи его совета. Об итогах работы ОБСЕ вдоль всей линии фронта Александр Хук рассказал на пресс-конференции в Мариуполе. Стороны находятся слишком близко друг к другу в местах, где мы до сих пор регистрируем кинетическую активность бои. Необходимо найти меры, которые могли бы снять риск, возникающий из-за близости расположения. Ситуация на линии соприкосновения далека от стабильной. Я испытал это на собственном опыте между Авдеевкой и Ясиноватой. Там наш патруль попал под обстрел стрелковым оружием. ОБСЕ ежедневно регистрирует нарушение режима прекращения огня, факты отведенного или не отведенного вооружения, проблемы гражданского населения. При этом работе мониторинговой миссии продолжают препятствовать. Наибольшая часть таких инцидентов на территориях так называемых. Сегодня в обеденное время один из патрулей ехал на восток по направлению к Новоазовску недалеко от блокпоста, так называемый ДНР. Когда патруль приближался, были сделаны предупредительные выстрелы в воздух, и наблюдатели были вынуждены вернуться в Мариуполь. Александр Хук рассказал накануне на территории, неконтролируемой украинским правительством, сбит беспилотник мониторинговой миссии ракета «Земля-воздух». А в районе терминала Донецкого аэропорта перерезан кабель наблюдательной вышки. Накануне в СМИ поднялась волна интереса к вооруженной полицейской миссии ОБСЕ. Ее спровоцировал комментарий генерального секретаря организации Ламберта Заньера. 3 мая на пресс-конференции в Вене он сказал, есть идеи, в частности, касательно полицейского контингента. Есть предложение вооружить мониторинговую миссию в контактной зоне, поэтому я очень открыт к обсуждению. Но мы должны видеть параметры того, что предлагается. Первый заместитель главы ОБСЕ в Украине отмечает, на данном этапе организация полицейской миссии на Донбассе не планируется. Мы являемся частью безоружной гражданской наблюдательной миссии. Это задание мы получили вследствие консенсусного решения 57 стран членов ОБСЕ. Они недавно согласились продлить эту безоружную гражданскую миссию на год до 31 марта. Поэтому для того, чтобы изменить этот мандат ОБСЕ из безоружного вооруженный, необходимо такое же консенсусное решение 57 стран. Такое решение принято не было. С приходом лета обстановка начинает накаляться. Все чаще под обстрелы попадают сами наблюдатели ОБСЕ. При этом отмечают, будут продолжать следить за развитием событий в зоне АТО. Гражданского и военного секторов. Мирному населению Донецкой области продолжают помогать представители гражданского военного сотрудничества. Мы едем узнать, с какими трудностями сталкиваются местные жители Донбасса и как их поддерживают военнослужащие. Смотрите без перерыва на рекламу. Мы находимся у селища Широкина. На одному з подвір'їв, де в 2014 році, під час інтенсивних обстрілів, одна із місцевих мешканок втратила свого чоловіка. Так як вони не могли його вивести саме в той момент, вона разом із сусідами захоронила тіло чоловіка прямо посеред двору, посеред на території будинку, де вони проживали. И самое зараз до всего месяца я вас провожу. Смотрите, насколько проверены сюда турами, насколько... Ну, понимаете, тут безопасно. Сегодня безопасно, завтра может быть уже не безопасно. Вот. Но так как мы тут недавно были, вот видите, вот это растение, оно указывает на то, что тут непосредственно находится тело. Такие растения растут в соответствующих местах. Вот. Буквально десь вже, мабуть, місяць тому ми на цьому місці прокопали. Ми знайшли уже саме тіло, так як нам описали, воно в поліетилені завернуте. Ми зафіксували той факт, що саме це місце є місцем поховання, позначили його та чекаємо на подальше, на подальшу долю цієї справи. Так як нам відомо документи. Які потрібні для подальшого вирішення цього питання знаходяться у прокуратурі. Для того, щоб його звідси вивезти, потрібен дозвіл з прокуратури. Як тільки необхідний документ буде на руках, тіло погибшого вивезуть із широкіна. У нас великий спектр об'язаностей і задач. Но мы стараемся определять максимум внимания каждой из них и идти навстречу как и военным, так и гражданским. Видим, что на данный момент им тяжело выжить без сторонней помощи. Ну, все мы люди, все мы понимаем ситуацию, которая сложилась в стране. И все мы члены, и жители и граждане одного государства Украина. Гражданское население обращается за помощью, едва ли не каждый день. Реакция на просьбы не заставляет себя долго ждать. Накануне жительница Широкина попросила оказать содействие. В выводе личного имущества из населенного пункта. Ее дом разбит, но некоторые вещи не пострадали. Гражданским лицам в поселок вход закрыт. Боевые действия здесь продолжаются. Военнослужащие изучают обстановку. Велика угроза случайно задеть не разорвавшийся снаряд. В населенном пункте их сотни. Каждый день идут обстрелы, каждый день оседают это все в поселке. Поэтому даже проходя очередной раз по одному этому же маршруту, все равно очень внимательно смотрим под ноги, пытаемся не заходить, не осмотрев двери помещения. Ну иногда посмотреть нереально, поэтому используем такие вот. Если у нас кошечка помощница наша, которая может дистанционно проверять. Некоторые направления на наличие растяжек или там помогают открывать двери, задвигать какие-то предметы с мест, которые, под которыми может находиться взрывоопасные предметы. Вот с помощью нее, в принципе, группа цивильного війского спиробительства может перемещаться в разных зонах поселка, тем самым выполняя свои задачи, помогая. Людям. Территория проверена. Можно заходить в помещение. Уцелевшие вещи грузят в авто. В ближайшем населенном пункте ждет хозяйка дома. Ваши диваны, магазин, там зеркало. Супер, вы даже картинки мои поснимали. Да, там еще вазоны такими бы ну, подумать, и, даже книжки что, еще взяли? Еще. и даже книжки взяли Хорошо. Александр Дюма. Вы, наверное, любите читать их тоже. Это а меня муж много читал. Колец, да, но тоже там да. осталось, просто уже куда-то их девать. Спасибо Вроде. вам просто большое. Просто все разногабаритное и разные геометрические формы. И санки детские забрали. Так, так получилось. Выехали 12 числа, когда нас уже завалило, прям в подвале банки на нас посыпались. Нам в этот день попало шесть снарядов прямо в отбор. Ну, чудом машина уцелела во дворе, выехали. Слов нету, знаете, выразить всю благодарность свою. Дай Бог здоровья, кто стоит на защите. И самое главное, пусть берегут себя. в зоне АТО кардинально изменили ход истории нашей страны, судьбы, мировоззрения многих людей. Вооруженные силы Украины. Прошлое и настоящее. Казацкая присяга бойцов 37-го батальона. Современные рыцари и запорожцы в зоне АТО. Смотрите далее в программе. Казала, що у нас е, дуже патріотичний і войовничий народ. Е, ну, ніхто не, навіть не звав, вже поїхали патріоти. Тому у нас дуже патріотична нація, і цей дух козаків волі, е, вольності живе у всіх нас, у всіх людях і мешканцях України, українцях. Як можна воювати з Україною? Україну неможливо перемогти. Ну я точно в цьому впевнений. До турків ходили в пухід. На чайка ходили. Морем пішли до них. Хвилю поймали чи як. Вирядова. Они верой и правдой служили своему народу, мужественно защищали страну. Бессмертный девиз запорожских казаков – воля або смерть. Прошло немало времени, менялся ход истории. Но традиции неизменны. Здесь в зоне боевых действий проходят службу современные воины, бойцы АТО. Некоторых по праву считают запорожскими казаками. Военнослужащие 37-го мотопехотного батальона, который сейчас находится на Мариупольском направлении, принимают казацкую присягу. По давней традиции на плечи бойца кладут старинную Бути вам козаками, бути вам козаками. Слава Богу, що ми козаки. Сотні років наші діди захищали нашу рідну землю. Сьогодні, як і два роки тому, в лавах армії знаходиться не сотні вже, а тисячі козаків. Сьогодні ми бачимо подвиги на фронті. Всі ваші батьки. деды козацкие пишаются вам и продают плитание. Мы сегодня приехали, привезли куда помощь. Военный капеллан провел молебен. Бойцы получили награды от Генерального штаба Международного союза казаков. Боевой путь батальона – это не только достижение личного состава, но и история каждого бойца, уверены командиры. Это значимо, скажем так, в контексте всего государства, которое ищет э пласты, на которых исторические, на которых можно воспитывать молодежь на которых можно строить правильные отношения в государстве, в обществе. Мы возрождаем династии казаков. То есть все солдаты получают родовые грамоты о том, что они уже казаки. Домой приехал, они уже подтверждают то, что их дети становятся казаками, мужч... сыновья. По словам бойцов, именно Запорожский батальон должен инициировать развитие традиций наших предков. Документы на присвоение данной воинской части звания казаческой накануне отправили в Министерство обороны. Сегодня также привет помощь батальону. Операция «Перехват», операция «Дозор». Пополнение рядов запорожских казаков, участниками АТО, участниками боевых действий – это та история, которая сейчас возрождается из пепла. Мы желаем всем бойцам 37-го батальона крепкого здоровья, казацких перемог, и самое главное, чтобы все живые, здоровые приехали домой и продолжали строить нашу красивую, неповторимую, любимую Украину. несколько лет назад мы смотрели, за затаив дыхание, на развитие и опыт военных из других стран. Сейчас уже сами можем поделиться определенными знаниями относительно боевых действий. События в зоне АТО показали, вооруженные силы ничего не стоят без моральной поддержки народа. Матери, жены, дети и все украинцы верят, небо над нашей страной будет мирным. Но сколько пройдет времени и какой ценой? связи пятый. Ты спеши. Продолжите повторяться, повторяться, Пятый первому плюс. День звонил, каждый день. А то, ну, если возможно, сесть и несколько раз. А так каждый день я ему сказала два слова. Я жив здоров. Сказала уже спустя несколько времени, что он едет туда. У меня, конечно, был шок. Я не знала, что мне ответить. Я до последнего не верила. Из Дебальцева мы встречали их стоишь на КПП и думаешь, ну, как бы, чтобы живой, здоровый приехал. Сыночек мой, Санек, обращаюсь к тебе. Береги себя. Я понимаю, что он скоро приедет, что все будет опять так и хорошо. Давай, я тебе еще наберу. Давай, целую. Ну, как-то так и общаемся. Не подолгу, но хоть что-то. Хочется, конечно, чтобы это уже поскорее все закончилось. Поддержку за то, что все время ждешь. тоже сделал мне на сюрприз, но прислал мне в одну из посылок. Вот мы ну, сзади тоже на пожелание уже написала. 2015 год. Я хотел бы приветствовать свою мату, потому что она там совсем одна, чекая на меня уже почти два года. Еще я хотел бы передать Мы же за мы тут стоим и будем стоять, доки, доки треба. Мам, не переживай и не плачь. Хотелось бы передать привет родным, близким. Дочери своей очень сильно ждет, любит папу. Скоро вернусь. В нашей памяти хотелось бы, чтобы мы понимали, какой ценой, ну, в общем-то, дается мир в нашем городе. Наш, в нашем доме. Благодарны и рады, что не забывают нас волонтеры, вольнянские вот, волонтеры, у нас в наших окопах даже клубника есть. Благодаря им. И хотел бы передать привет очень своим маме, папе, родне всей и любимой жене, которая ждет, надеется, верит. Сьогодні нелегкий час для країни. Ми стоїмо на захисті найдорожчого, на захисті своєї землі. Будьте впевнені. Україна переможе. Від імені Збройних сил України хочу звернутися до нашого майбутнього покоління. Займайтеся спортом. ведіть здоровий спосіб життя. Читайте книжки, черпайте інформацію з різних джерел та аналізуйте її. Майте свою власну думку. Хочемо, щоб Україна була завжди єдиною. І максимум, що бы ви стріляли, так це от тільки за такой рогатки.